Добрий вечір, шановні, в ефірі ТРК САД, програма гість у студії. І я рада вітати сьогодні у нас в гостях Євгена Леонідовича Максименка. Добрий вечір, Євген Леонідович. Розкажіть, будь ласка, про ті позиції, ті аспекти, які спонукали вас іти на ці вибори. Чому саме партія наш край? І чому саме зараз ви стали кандидатом? Всю свою життя був вні політики, тільки аналізував. Але, те изменения, которые и переоценка ценностей прошли э, в нашей стране, э, я решил баллотироваться кандидатом в депутаты э, в связи с тем, что когда-то надо наводить порядок в городе. <coughs> порядок в городе не политический, а нормальный хозяйственный порядок, где э, будут решаться вопросы ежедневно бытовые, хозяйственные, просто для людей, для жителей нашего города. Согласно действующего закона, мажоритарка у нас по закону, ее как таковой нет. Поэтому я выбрал партию «Наш край», потому что мне импонирует эта команда, где собрались коллеги, профессионалы разного рода направлений деятельности. Это и врачи, и руководители банков, и просто хозяйственники, промышленники, которые могут, умеют, сделали в жизни какой-то шаг, достигли что-то для себя, достигли что-то для людей, создали ряд рабочих мест. Мое решение повлияло на то, что я пришел в партию «Наш край» и баллотируюсь от Партии «Наш край». Для вас каково, каково направление основное избрано? Партия «Наш край», в отличие от других партий, имеется разработанная стратегия развития города Славянска, которую разрабатывал Сергей Владимирович Третьяков, который баллотируется мэром от партии «Наш край». Вот. Но ну, утверждали мы ее вместе на совещании, то есть обсуждали, уносили корректировки. Таким образом нашей командой была принята стратегия развития Славянск. В этой стратегии расписано, кто из членов нашей команды будет заниматься каким направлением. Ну, себя я вижу в направлении, так как я по образованию юрист, я вижу в направлении это законность, обеспечение правопорядка, безопасности в городе. Какие виды проблем именно в этом направлении во время встреч с жителями вы выявили? Отсутствие освещения на улицах ⁇ это одно из условий. Не берем социальные вопросы, берем условия, при которых совершается правонарушение преступления. Это отсутствие освещения. То есть спокойно люди по улицам. Я не говорю обо всех улицах, но в данном случае на втором избирательном округе... Много улиц, которые не освещаются. Это одна из первых причин и условий для совершения, как я уже выше сказал, правонарушений и преступлений. Ну и ряд других моментов. Ну, я не скажу, что там процветает, но присутствует наркомания, с которой нужно бороться. Это защита будущего наших детей, это наш генофонд. А какие еще бытовые проблемы озвучивают жители на встречах? Я имею в виду именно ваш избирательный участок. А, бытовые проблемы... Второй это, кстати, где? Второй это район ЖД вокзала, улица Камехова, часть улицы Подгорная-Володарского. То есть весьма проблемные, Святбова. да? И дороги да, там, и дома в принципе... В принципе, там, как и везде, наверное, существуют проблемы, везде по городу, но я же говорю опять, что на части участка есть нормальные дороги, есть освещение, на части участка, на большей части участка отсутствуют дороги, то есть межквартальные дороги, они фактически все засыпались годами шлаком, то есть фактически грунтовая дорога. После того, как пройдет дождь, люди, ну, каждый на работу, я думаю, приход, хочет приходить э, в чистых туфлях, в чистой обуви там. Ну, пройдясь по нашим улицам, то есть дойд, пройдясь 100 метров, уже э, обувь грязная. А, в, т, следующий вопрос – это, соответственно, <coughs> наше водоснабжение и водоотведение. Это ливневые стоки и все остальное. Потому что город, по большому счету, он находится… Ну, на воде. Идут потоки вот этой грязи. То есть необходимо какие-то строить сооружение инженерные для того, чтобы это защитить. Плюс замена всех коммуникаций водоснабжения. Потому что она устарела. Говоря о той стратегии развития, которую выработал наш край совместно с лидером, какие первоочередные задачи ставите перед собой? Первоочередные задачи, они идут все параллельно. То, что мы выработали. Нельзя развивать одностороннюю, допустим, экономику, забывая о социально незащищенных жителях города. Это пенсионеры, инвалиды, в том числе люди, которые приехали с Донецка, Горловки, переселенцы, которых нет условий определенных на сегодняшний день, нет работы, поэтому во всех направлениях в первоочередном, первоочередном варианте мы будем заниматься и вести свою работу. Но что стоит сейчас во главе угла? Какие задачи? Вот вы приходите к власти, предположим, да, именно эта команда. И что самое главное? Социально-экономическое развитие города, привлечение инвестиций, коммунальное и жилищные условия. То есть много после проведения боевых действий, которые прошли на территории нашего города, много жилфонда пострадало. Необходимо привлекать инвесторов на восстановление жилищного фонда, помогать людям в этом направлении. Следующее ⁇ это замена всех коммуникаций. В финале нашей встречи мне бы хотелось попросить вас обратиться к вашим избирателям, к нашим зрителям, к тем людям, которые уже через пару дней будут ставить галочки да, в избирательных бюллетенях. Спасибо. Жителей города я прошу прийти на избирательные участки, проголосовать, для того, чтобы потом не пожалеть о том, что вы не пришли, не отдали свой голос, не выбрали того депутата, того мэра и не приняли участие в выборе депутатом, мэра. И потом, чтобы жители не сказали, что я не пришел и жалко. Просто многие сейчас говорят о том, что бесполезно идти, все равно там все решено. Нет, ваш голос будет решающий. Главное, чтобы жители пришли на избирательный участок. Сделают свой выбор, пусть это будет независимый выбор, но я думаю, что жители проголосовав за нашу команду за мэра Сергея Владимировича Третьякова кандидатом, сделают правильный выбор.